Пришел защищать свою родину непосредственно, свой дом. Чтобы российский агрессор, допустим, не пришел сюда и не было такого, как происходит сейчас в Донецкой и Луганской области. Василий среди тех, кто пришел в Бердянский вербовочный центр. Он раньше работал на производстве, а сейчас по совету друзей пошел в морскую пехоту. Большое забеспечение да, составляет 7 тысяч пока. Это гарантированная выплата. Плюс 6 тысяч каждому. Да, на кто находится в зоне выполнения боевого задания, выплачивается плюс 6 тысяч. Это mm -hmm. как бы официальные mm -hmm. На сегодняшний день в Бердянске действуют два вербовочных центра военно-морских сил Украины. В центре Софит и в помещении автостанции. Работают здесь военнослужащие, которые могут поделиться своим опытом и помочь будущим контрактникам. Просто у меня товарищ вот служит и в нашем посоветовал батальоне. Да, в вашем батальоне да. И посоветовал у нас очень хорошие командиры командир вам... переживает за каждого бойца, это правда, за здоровье за моральный настрой вот это вот правда, да, даже аварийный, не аварийный, только для экрана да. он там вдруг ты кашляешь он там чуть ли не с лекарством бегает чтобы все были здоровы, чтобы ни у кого не было никаких там каких-то таких проблем которые можно избежать, да, Жестно. правда к нему очень хорошо относятся в батальоне не приветствуются вредные привычки Руководство военно-морских сил предупреждает – отбор в ряды морпехов серьезный. Главные требования к добровольцам – патриотизм, ответственность и хорошая физическая подготовка. Мы набираем людей именно в, те, в то подразделение, которое сейчас находится на выполнении боевой задачи. Обучение происходит в наших учебных центрах, которые относятся к военно-морским силам. Обучение проходит, как правило, для тех, кто воевал, ну, был уже на выполнение боевых задач, это в течение трех недель, для тех, кто не был на выполнение задач, те проходят учебку в течение 11 недель. Василий решил стать морским пехотинцем и заверяет, трудности в учении и в бою он не боится. Обработал, кормил семью и тому подобное. Сейчас произошло такое время, что надо всем идти и защищать Родину, скажем так.